Обращаюсь к тем людям, кто писал, когда ты сдохнешь, когда ты станешь фаршом, чтобы ты сдохла. А сейчас она умерла. И сейчас выкладываете ее видосики, какая ты хорошая была. Открывайте YouTube каналы, выкладывайте кучу видео ешни. Где вы тогда были? Зачем писали? Таня, когда ты сдохнешь, и сейчас Таня умерла, вы пишете это все. Вам не стыдно?